Лучший пример экономии в дизайнерском ремонте – это плинтус. В популярном стиле минимализм, как правило, используют либо теневой профиль, либо плинтус скрытого монтажа. Но оба эти два варианта довольно дорогостоящие в реализации. Обратите внимание на полиуретановый плинтус, выкрашенный в цвет стен. Он полностью соответствует стилю, но при этом его монтаж вместе с покраской обойдется всего в 1000 рублей. А вариант скрытого плинтуса в 2,5 раза дороже. А как вам такое решение? Пишите в комментариях.